То есть это э, эта рукопись, она еще не существует в виде книги, если я правильно понимаю? Э, я надеюсь, ну, во-первых, как-то я не знаю, будет ли она выходить на бумаге, наверное, у кого-то будет пока рано загадывать, но я выложу ее в какой-то момент в сеть там, сегодня-завтра. У вас на сайте? Да. Замечательно. Давайте поговорим об этой книге. Ну, название очень экзотическое. Устное народное творчество обитателей сектора М1. Украине есть музыкальный канал М1. Это совпадение? <связать> а, да, э, э, другие подумала, варианты номера, но они тоже все с чем-то совпадали. А Я почему им один? Э, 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 исторически сложилось. Понятно. Я помню, мы с вами брали интервью, ну, делали интервью вместе для украинской правды не так давно, и там мы говорили, что литература должна приносить утешение. Но книга об аде, это книга о том, как живут люди в аду после своей смерти. Вот такая тема может вообще утешить и принести утешение? Мне кажется, что тут будет лучше, наверное, понятно из самого текста. Мне сложно судить, но я знаю, что для меня эта книжка была важна ровно в том смысле, что мне было полезно ее, мне было полезно ее написать. Можете об этом больше рассказать? Мне кажется, что, может быть, мне будет это легче делать после чтения текстов, потому что тогда будет хоть понятно, о чем идет речь. Я как -то, а то я чувствую человеком, который интригует толпу на ярмарке а, если и, не хочет давайте может быть начнем чтение вы прочтете за год кусочек этой да если а скажем что-нибудь значит смотрите э, важно сказать что эта книга во первых как-то она э, ну то есть сейчас я понимаю что наверное э, спасибо огромное что наверное сложно будет э, читать ее в таком пространстве поэтому я буду делать не, не совсем то что планировала а действительно скорее расскажу о книжке и почитаю какие-то кусочки, чем буду прям э, много читать тексты. Но э, я расскажу, что эта книжка вообще собой представляет, откуда она взялась. Значит, эта книжка писалась примерно два с половиной года. Она э, недавно называется Устное народное творчество питательно сектора М1 и автором ее фактически являюсь не я. Значит, это книга, у которой есть предисловие и послесловие, написанная человеком по имени Сергей Петровский. Сергей Петровский один из обитателей сектора М1. И Сергей Петровский, если кого-то это интересует, отец Агаты, которая маленькая девочка, в одной из моих детских книжек Агата возвращается домой, но он ее отец уже в некотором совсем другом времени. Сергей Петровский э, объясняет в предисловии, которое сейчас все-таки попробую прочесть, э, что и почему он стал собирать фольклор, находясь в аду, и может дальше будет как-то легче. Легче изморить. значит, важно, что э, в моем понимании книжка представляет собой книжку, а не сборник, а не сборник отдельных текстов. И э, опять же, мне кажется, я надеюсь, что посмотрим. Значит, предисловие Сергея Петровского называется «Оно, что я знаю». Пункт первый. Меня зовут Сергей Петровский, я некоторое время нахожусь в секторе МА1. У меня двое взрослых детей, Антона и Агата. Я люблю больше жизни. С ними все в порядке, я надеюсь больше никогда их не увидеть. Пункт два. Я постараюсь рассказать все, что знаю, очень просто, потому что это предисловие глупости. Э -э тем, кого здесь нет, оно, слава Богу, не попадется, а тем, кто тут так, я ничего нового рассказать о фактах не могу». Протолкование интерпретации это меня тошнит от одной мысли. Две дисциплины процветают здесь — философия и поэзия, потому что обе не требуют ничего, кроме времени и тоски. Можете представить себе, сколько тут водится философии и поэзии. Я же не поэт и не философ, я бывший программист, который стал собирать фольклор, потому что не смог достать из сундука одного старикашки моток ниток. Я не знаю, с чего начать, с чего начинаю описывать все. Особенно, если решают рассказывать только факты, которые проверили, ну, скажем, на собственной шкуре. Поэтому я начну с ниток. И еще я буду выделять много слов, потому что почти про все я не знаю, как это передать. Пункт 3. Коллекция. Я любил вязать, хотя это не мужское занятие. Я вязал хорошо и старался выбирать сложные схемы. Я не любил возиться со свитерами, не говоря уже о носках и перчатках. Я просто выбирал узор посложнее и вязал широкое и красивое полотно. Это было как кроссворд, но дающий в случае успеха нечто осязаемое, настоящее и трогаемое. У моей жены были два или три связанных мной больших палантина, которые она, кажется, любила. У моей дочери Агаты была тонкая, связанная мной ажурная шаль, очень сложная. Она носила эту шаль как шарф, то есть почти собрав в жгут, без бережного выкладывания узора по плечам. Это и ранило меня, и грело, как и все, что было и будет связано для меня с дочерью. Мой сын Андрей, любые мои мысли о нем, это тоже всегда двоякое, сразу нежное и больное, но иначе. С ним я никогда не знал и не понимал, что происходит там внутри, в этой странной голове. Я не знал заранее, смогу я его порадовать или нет. Всегда это происходило, словно не с ним, а вокруг него, как вот если бы вокруг него была тонкая колба, и ничто не мешало ему там внутри нее светиться и смеяться и прыгать. Прыгающим он остался для меня, и даже когда было ему 24, почти 25, мне казалось, что он в любую секунду может запрыгаться ноги на ногу, как маленький чертенок. Но вдруг эта колба что-то разносила в дребезги, и он весь скорчивался, и у меня на глазах кровь из тысячи крошечных ран, как при китайской пытке. Мне было так страшно притронуться к нему, мне казалось, что прикосновение только вогнало бы осколкой глубже, и невыносимо больно было стоять в стороне. Помню, он построил удивительной красоты замок для ящериц у запруды, а ящериц съел собака. Ему было 20, и он плакал так, что я ударил собаку ногой изо всей силы. Бедный интерьер перевернулся в воздухе от моего удара. Его хозяин прибежал к нам на дачу с ружьем и орал, пока у меня не побелело в глазах от ярости. Он сразу сообразил, что к чему и исчез. Я связал когда-то красивую серую шанку и был смешон сам себе, потому что не знал, как отдать ее собственному сыну. Я боялся не то, что ему не понравится, а той глупой, глупой моей ты, которая всегда была отвратительна мне в любви. Наденет, я буду думать, недостаточно теплая, простынет, заболеет и так далее. Не наденет, это выйдет из меня душу, я буду следить, я не буду знать, как спросить и как не спросить. И все это мелко, постыдно и глупо, потому что я не молодой мужчина, и это его взрослый сын, Бог ты мой. Представьте себе, я успела в молодости поработать дренобойщиком на Урале, хотя вообще программист. Я огромный, я в некоторых ситуациях так не влив, что могу ударить ногой собаку. Но вот я люблю своих детей. Андрей носил шапку две зимы и ни разу не заболел. В Сагата я не удивился бы, если бы она отдала шарф в шаль. Первой же подружка, которой он понравился. Она бы еще поспешила обрадовать меня тем, что шарф теперь греет ее подружку. Агата правда не понимает таких вещей. Но я бы молча связала еще один шарф, и это все. Здесь, здесь я, как и все, скоро после появления стала искать себе занятий. Я тогда не понимал, как маются временем выделено. Об этом я дальше напишу. А когда понял, да все равно искал себе занятия, как и все первоприставившиеся. Так что это пустая оговорка. И я сразу решила, что я буду вязать. Я спросила людей, где взять спицы и нитки. Мне объяснили тогда, что у каждого тут есть что-то, что он собирает, выменивает, сортирует, упорядочивает коллекции. Вот, пожалуйста, что я знаю. Мы все приносим с собой картон, картон, с собой за картонную перегородку смерти материальные сущности вещи, которые касались нашего тела, когда мы испустили дух. Без передергивания пол, здания – это все глупости, это все не то. Здесь все сделано по уму. Например, тут есть горы и горы постельного белья, грязного белья, горы, горы, горы. Подняться видно до секторов Т и К. Я не пробовал у меня еще не настал период долгой ходьбы, норолазанья и всего остального. Я не любила это в жизни и, полагаю, не стану искать в этом облегчение слово выделено, и здесь. Впрочем, не зарекаемся. Поэтому здесь есть все, по крайней мере, в этом секторе, но говорят везде одно и то же. Мне сказали, у какого старика взять то, что имеет отношение к вязанию. Это называется указали коллекцию. Я поехала на метро. Старик жил в конце длинной линии. Тут три линии. линии. Длинная, короткая, кривая. Я еще скажу. Старик жил на последней станции. Это была моя первая поездка по длинной ветке. Я нервничал. Говорили, что там нехорошие районы. Я вышел. Я долго шел в дом, я а в поисках бруда, но вопреки своим опасениям никого такого выделено не встретил. Я перешел в ЧИ, и опять долго шел назад к лочью коллекционера. Она сильно вросла в грунт, я тогда не знал, что это значит. Объясню, как давно выделено, она тут стоит. Но я открыл не сам старик, а какая-то женщина. Я понял, что они живут тут вдвоем. Она тоже была не молодой. Мне показалось, что при жизни ей было около 50 путей. У нее были почти прозрачные глаза. Я тогда редко видел такие прозрачные глаза, и очень маялся. слово выделено. От них. Я спросил про вязание. Мне было нечего обменять на нитки и спицы. Я надеялся, что вдобавок найдутся какие-нибудь журналы, книжки или вырезки со схемами. Я еще не знал, я еще сам не начал ничего собирать и не понимал, как маются собирания. Слова выделены. Но уже знал, что надо меняться. Я готова была предложить взамен работу. Я спросила у этой женщины-старика, который собирает все, что связано с вязанием. Сероглазая, так здесь называют тех, у кого лицо на полпути, у кого совсем прозрачные белоглазые, у кого еще цветные темноглазые, я это расскажу. Посмотрела внутрь дома. Мне показалось, что я увидела качнувшуюся в одном из проемов белую тень, но никто не пришел. Сероглазая махнула рукой в сторону, и сказала, там в сундуках. Там, правда, ничего не было, кроме двух сундуков. Я открыл первый, там были спицы, выпрямлявшиеся с большим усердием. Такие волнистые от долгой жизни желтоватые спицы я помню еще в своей матери. У меня закружилась голова, может, это поразительная топография этого наполненного иглами бездонного колодца. Я вдруг понял, что если отважиться запустить руку поглубже и потянуть, то в руках у тебя окажутся довоенные круговые спицы на грязной белой пластиковой макаронине. Что под ними? Медные, отлитые в горни, египетские каменные. Мне кажется, это был момент, когда я кое-что понял, наконец понял это выделенное слово, про все это выделенное слово. Но я проехал весь путь на метро, мне казалось, что я смогу что-то выкинуть из памяти, подчистить память, получить спицы. А с ними облегчение, выделенное слово, в монотонном и бессмысленном вязании. Я не глядя схватил какую-то пару спиц. Одна оказалась короткой медной, другая пара старых, толстых, алюминиевых, круговых. И захлопнул страшный сундук. Медную я напоследок бросил обратно внутрь, круговых было достаточно. И я успел увидеть, как она ровненько встала среди других колом, острием вверх. Но мне еще нужны были нитки. Они были во втором сундуке. Я это понял. Но не знаю, понял ли я, что так не просто так нитки. Мне кажется, что я понял, причем сразу. Но почему-то я все равно не понял. Я открыл сундук, наверное, потому что на то оно и ад. Слова выделены. Тут же ко мне поднялся запах. Очень мерзкий запах прелой шерсти. И на меня наползла вместе с этим запахом наша... С беременной Люси первая квартира, где была ужасная сырость, и в моих клубках селились мокрицы. В этом сундуке были сняты стариком со спиц недовязанные вещи. Просто недовязанные вещи. Помню три четверти голубой детской распашонки. Я уронил крышку сундука и, видимо, не слабо отскочил, потому что уперся спиной в сундук со спицами, а между сундуками было все-таки шага 3-4. Я бросил спицы на пол и ушел. Так я понял про собирание. И я понял, что никогда не смогу собирать тут вещи, хотя когда я ехал к старику, я обдумывал варианты. Все здесь говорили мне, что коллекционировать очень важно. В метро я думал про советские значки и почему-то про хрустальные базы. И я вдруг решил собирать слова. Я уже знал стих про лиску и курочку и фразу «Если ты такой умный, почему ты такой мертвый?» я записала с изнаночной стороны своего билета. Так я начал собирать фольклор в качестве облегчения. Я пропускаю куски предисловия, в котором он просто описывает, как устроено место, где он находится. Я, наверное, скажу только вот про вот этот важный... Важный. Ух ты, брат мой Аннушка, ради нашей матушки ляг скорее из патушки. Не гляди на небушка, хлебушка, не пивает кропшку, не склоняй головушку, буйную до да смелую, на груди его белую. Ох, так, янушка, брат мой, анушка, ради нашей матушки, ляг скорее с патушки, не внимай моления, не иди к варенье, он хоть будет плохоник, встанет жив живеханих, а на нашу долюшку, мука не да неволюшка. Ох, так, янушка, брат мой, Анушка, ради нашей матушки, ляг скорее с патушки, как придут солдаты, как придут солдаты, как придут, солдаты как придут солдаты, как придут солдаты, как придут солдаты. All time religion, give me that all time religion. Я не могу петь, я буду читать. It's good ну я совсем плохо делаю, не могу. It's good enough for me, Ну в общем все поняли, о каком спереди еще идет речь. I don't want, give me that all time religion, it's good enough for me. I don't want to save my soul, I don't want to save my soul. Just give me that all time religion, it's good enough. Me. It was good for our mothers. It was good for our, for our mothers. It was good for our mothers, and it's good enough for me. I, I don't want your love, brother. I don't want your love, my brother. Just give me that old-time religion, and it's good enough for me. It made me see no evil, Oh it made me see no evil. It made me see no evil, and it was good enough for me. I don't want to. Dying. «Just let me die when I'm dying, just let me die when I'm dying, and it's good enough for me». И примечание Петровского «Никто из тех, с кем я говорил, не познали в этом тексте элементы оригинала и отрицали тот факт, что язык текста английский».